отечественного современного категория. В 1980 году его имя было внесено в Книгу рекордов Гиннесса. Он стал самым молодым олимпийским чемпионом по современному категории в личных первенствах. Александр Старости начал заниматься категориями с 14 лет. Маленького щупненького паренька в секцию категории молодому тренеру привел брат Александр. «Саша, Саша, зачем ты сюда меня привел?» И не хочу я этим заниматься. Здравствуйте. Меня зовут Ильин Владимир Семенович. Я тренер. Зачем вы ко мне пришли? Здравствуйте. Меня зовут Александр. А это мой брат Толя. Я привел его сюда, чтобы он поддерживал свое здоровье. А то посмотрите, какой он щупленький. Хорошо. Мы начнем тренироваться. Был он хилый, болезненный, замкнутый, но очень серьезный. Начались усердные тренировки. Чтобы научить маленького мальчика, почему то пришлось очень постараться. Итак, Толя, первая составляющая пятиборья – это конкурс. Это твой тренер, Ульяна Валерьевна. Познакомься, она будет с тобой заниматься. Я, пожалуй, оставлю вас. Давай. Смотрите, не а все. Но у Толи ничего не выходило. Не понимала даже того, как правильно оседлать лошадь. Подходит к нему тренер и говорит, ладно, Тони, не расстраивайся. Вторая составляющая пятиборья — это фехтование. Оно разовьет твою ситчину. А вот твой тренер, попробуй позаниматься, я уверен, у тебя получится. И снова неудача. То ли не мог даже раниру держать, расстроился очень, понимая, что не хочет этим заниматься. Толя, не отчаивайся, давай лучше плаванием займемся. Но опять у Толи ничего не получалось. Тренер снова подходит ему и говорит, Толя, ну соберись, у нас на очереди еще стрельба, ты попадешь в мишень, я уверен. А это твой тренер. Познакомься. Но снова Толя не смог стрельнуть в мишень, и у него ничего не вышло. Расстроился очень Толя. Уже хотел на себя Подожди, подожди, ну куда ты побежал? Пойдем бегом лучше займемся. Тебе твой тренер обязательно поможет. Это я сегодня в Но снова Толя ничего не смог сделать. Расстроился очень. Но не хочу я этим заниматься. Не понимаю я, что это такое. Ладно, Толя, не расстраивайся. К любому успеху все приходят через труд. Я, пожалуй, пойду. А ты давай, не отчаивайся. Подумал Толя, что не стоит опускать руки. Начал сам упорно заниматься и тренироваться дома. И вот спустя 8 лет Решил в туалет прибежать снова к своим время. Захотел он показать, на что он способен. 300 метров, в вольных стилях, старости пропал за 4 минуты 20 секунд. Первый его официальный результат в легкоатлетическом поезде на 3000 метров. 11 минут и 3 секунды. Все это было в 1974 году. Среди пяти морцев он считался одним из лучших в мире стрелков. На Кубке страны в 1980 году и на Олимпиаде он показал результат 199 очков. И, наконец, на первенстве мира среди юниоров в Мадриде выбыл 200 очков из 200 возможных. И И вот все-таки вершина. 24 июля 1980 года Анатолий Старостин покоряет Олимпиаду. трудиться и упорно стараться.